А давай я тебе просто и наглядно объясню, как работает кондиционер. Итак, вы уже знаете, что для комфортной температуры в комнате необходимо установить два блока – внутренний и внешний. Хладагент комнатной температуры по трубам попадает в компрессор внешнего блока. Далее компрессор сжимает его и направляет теплообменник внешнего блока, называемый конденсатором. В конденсаторе хладагент проходит охлаждение за счет вентилятора внешнего блока и далее в жидком состоянии попадает во внутренний блок. Во внутреннем блоке хладагент забирает тепло комнатного воздуха и отправляется дальше во внешний блок.